Я еще когда был совсем маленьким, ну вот совсем маленьким, вот для меня как бы понятие, ну в общем-то я родился в принципе в Советском Союзе, так если ну, для справки, вот то а для меня понятие рока было такое, ну вот что-то хрипит там, кричит там, вот такое вот что-то. И когда вот мы уже стали работать, это благодаря Игорю, когда мы стали работать плотнее э, с, вот в этом направлении, мы поняли, оказывается, что рок, как мы говорим теперь, не только деструктивный и разрушающий, у нас рок конструктивный. У нас будут сегодня такие команды, которые роком назвать очень тяжело, роковыми назвать очень даже тяжело, с большой натяжкой. Э, команды, то есть по такому принципу, это не вписывается ни в какой формат, и поэтому списываем под рок. Вот. Поэтому вот сейчас у меня за спиной команда, Говорят, минут 5-7. Как мы шутили в хоростыне, я говорю, пока не начну плевать в спину, со сцены не уйду. Потом я поворачиваюсь спиной, говорю, если спина не мокрая, если спина мокрая, пора уходить. Минут 5-7 я еще должен людям э вот э что-то рассказывать. Значит, сейчас у меня за спиной команда из Хмельницка. Команда, с которой мы уже э общаемся и дружим достаточно долго. И уже не раз мы с ними сотрудничали. Ребята на удивление позитивные вот увидите как они общаются с залом